Господи, ну и вонище. Этот красавчик что, совсем не моется? Давно не менял носки, дружище. Химера. Трагикомическая история о расхитителе гробниц. Кинокартина незамысловатая, забавная, немного сентиментальная, которая, возможно, подарит немного смеха. Но что у нее не занимать, так это грусти. Так что, уважаемый любитель не такого кино, я тоже решил причаститься к сельскому откровению женского мироощущения некрополя и погрустить вместе с вами. Самый главный конфликт этой картины – это конфликт главного оператора Элен Лувар и авторского видения Аличи Рарвахер. Видимо, конфликт на киноплощадке был настолько же эмоционален, как и могильная амбициозность режиссера. Не знаю, была ли фееричная потасовка с вырыванием волос и процарапыванием лица, но что точно было, так это периодическая замена оператора на фермера Франческо из той же деревни. Причем снимал он на свою старую ВХС-камеру, так как Элен Лувар, будучи в расстроенных чувствах, уходила и забирала кинокамеру. Ох уж эта женская мстительность. Так вот, о чем я? Вспомнил. В этой итальянской комедии мы окунемся в атмосферу сельской жизни с ее прелестными колоритными деталями. Но предупреждаю, нужно быть осторожным, ведь здесь все пропитано увяданием и могильной сыростью искренних чувств. Советую смотреть порционно, растянув экзистенциальное познание на равномерные части. Второстепенный персонаж с архетипическим именем Италия заботится о младенцах, словно настоящая капиталистская волчица. Видимо, автор видит себя умбрийской праматерью этрусков, взывающих из вековых могил. Вы можете задать справедливый вопрос: а что с главным героем? Да, есть такой. Это ходячая сутулая тень, воняющий, беспомощный стереотип. Да, именно воняющий. Так охарактеризовал его сам автор в самом начале этой сатирической повести. Это не я так придумал, не подумайте. Не стоит на меня обижаться. Так вот, это бесхребетная тень, которой посчастливилось прикоснуться к божественному лику, только и делает, что роет землю как крот. Он зарывается все глубже, и только благосклонность режиссера не дают ему постичь дзена медитативной норы. Но не беспокойтесь, в этой картине это ненадолго. Женская изменчивость проявится в развязке, и она расквитается с ним по полной за зря потраченные годы пылкой молодости. И вот финал, который ставит точку в этой странной идее, маскируя кристально чистый концепт под видом уникальности не такого кино. Дергая за красную пряжу женского микрокосмоса, Аличи Рарвахер, игриво улыбаясь, срывает сверхъестественный покров и под громкие аплодисменты кинобомонда являет миру своего Индиана Джонса. Ритмично постукивая черепками, Рарвахер гипнотизирует артхаусным взглядом. Очарованные размышлением о любви и смерти, пресыщенные почитатели странного кино, захлебываясь восторженными возгласами, прославляют неортодоксальное видение творческого гения. Что же хотел сказать автор? Наверное, она решила поделиться своим жизненным опытом, показать красоту деревенской жизни, сконцентрировав противоречивые чувства в мужскую тень, таинственно погребенную в темноте. Видимо, специфический страх погребенной статуи ассоциативно будоражит ее воображение режиссера, а ее неудовлетворенное восприятие пестрит студенческими вечеринками и обветшалым анализом околомифических образов. В современном киноискусстве авторов женщин прослеживается геноцентричная конструкция с ярко выраженным инфантилизмом, в которых мужчинам выделена функция театрального реквизита, штрафстоянки для проигравших, резервации для побежденных. И даже в таком виде эволюционного рудимента они умудряются пинать хладный мужской труп при любом удобном случае, насаживая феминисткое чучело на мертвую мораль неистовых амазонок. Чем вдохновляется автор? Склепами, погребальной утварью, деградирующей самобытностью сельских маргиналов, причем подавляюще мужскими персонажами, увядающей разрухой, многодетными матерями-одиночками, рожающими детей как перед апокалипсисом, деревенскими дискотеками, ну и, конечно же, женским прообразом древнего поклонения, ну куда же без этого творческой женской мысли.
Не знаю, как вам, но для меня это похоронная медитация бесконечного поиска той самой божественной музы, которая явила себя копателю могил, не вдохновляет. Я могу выразить только трепет и восхищение перед таким мастерством выставлять зрителя лопухом в заросшем огороде сублимации. Художественное произведение, в моем представлении, это целостное, завершенное структурно-смысловое единство, и в своем восприятии я стараюсь придерживаться этого здравого постулата. Поэтому не воспринимайте мою иронию буквально. Кому-то может показаться, что я посягнул на магический священный культ неореализма. Нет, конечно, просто этот забавный склеп суеверий не вызывает у меня восхищений, потому что эта пещерка не таит для меня никаких сокровищ.